полетим на курорт. Селфи, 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 фотки, чмок и чмок. Ждет нас пляж Майами, золотой песок. Селфи, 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 фотки, чмок и чмок. Ждет нас пляж Майами, золотой песок. Чистим перышки, крылышки, хвостики и красиво стрижем хохолки. Загорелые острые носики очень любят цветы и духи. Селфи, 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 фотки, чмок и чмок. Ждет нас пляж Майами, золотой песок. Селфи, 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 фотки, чмок и чмок. Ждет нас пляж Майами, золотой песок. Мы жалеем наивных простушек, что от скуки на гнездах сидят. А зачем же нужны эти муки и орущих птенцов в детский сад? Селфи, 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 фотки, чмок и чмок. Ждет нас пляж Майами, золотой песок. Селфи, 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 фотки, чмок и чмок. Ждет нас пляж Майами, золотой песок. Нет, я не могу. Не хочу. Надоело. Сидеть на яйце – неприятное дело. И кроме того, изнурительный труд. Все пляшут, все скачут и песни поют. А я, птичьей стаей забытая, сижу здесь, как дура набитая. Ах, я бы могла полетать, отдохнуть, когда бы за меня здесь, в гнезде, кто-нибудь, хоть кто-нибудь тут посидел подходящий. Какой-нибудь тут? О, есть друг настоящий. Ах, я от тоски умираю одна. Тут птичка внизу увидала слона. Слона, Слона, слона. слона, Эй, слоник, слоник, слонище, слонище. Летяйка кричит. Не видишь, голодная птица сидит. Пока ты слонялся без дела, я высохла И похудела. А ну, посиди за меня хоть часок, пока я слетаю в соседний лесок, куплю там чего-нибудь к чаю и быстро вернусь. Отвечай. Помилуйте, милая птичка-соседка, ведь я не воробушек и не оседка. Я вешу притоны, я просто большой. На дереве выглядеть буду смешно. И хрупкое птичье яйцо разобью, но морде чужое совсем не люблю. Но
сделаю. Слово слоновье даю. Ну как это классно! Прекрасно! Ура! Садись, дорогой. Извини, мне пора. Усевшись, подумал. Вот это наседка. Такие в природе встречаются редко. Ни крыльев, ни перьев, лишь хобот да уши. Зато я покоя птенца не нарушу. Весь день он сидел и яйцо согревал, а ночью гроза налетела и шквал. И раскаты, и молнии били, потоки дождя ледяного катили. Дождь! Вот хлип, то хлип, и промок, и осяк, но надо сидеть на насесте. Он слово свое терпеливо держа, птенца убаюкивал песней. Малыш, поювай, ты не бойся грозы, она очень скоро утихнет. Во сне промелькнут ожидания часы, и солнышко яркое вспыхнет. Я буду тебя согревать, защищать, пока не вернется с покупками мать. И в промокшем гнезде на насесте нам тепло, потому что мы вместе. Заучи, как пример, дважды два. Слоны не бросают на ветер слова. Дождь растут и цветы, и трава. Слоны не бросают на ветер слова. А птичка меж тем на далеких Гавайях купалась, резвилась вовсю, отдыхая. Решила, что жизнь хороша лишь тогда, Когда не видать ни яйца, ни гнезда. Представьте, что жизнь хороша лишь тогда, когда нет птенцов, яиц и
Позвольте, неужто? Я просто сражен. Как странно. Как ново. На дереве слон. А вдруг это модно? Тогда поглядим. За денежки цирку слона продадим. Тут сучьев покрепче они нарубили, и клетку с колесами соорудили, и дерево в карте поставили вместе с гнездом и несчастным слоном на насесте. Раз, два, раз, два, раз, два. И скрылись, а ветер унес их слова. Вашингтон! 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 Охотники рады, что сделка готова. И можно теперь поохотиться снова. Торг очень удачный. Заплатят сполна. Да кто же не купит готового слона? Уж год гастролирует цирк, выступает. Доход от показа слона возрастает. И слон, говоришь, реклама права. Слоны не бросают на ветер слова. Возили меня по странам, аренам. А по выходным по убойным ценам. Москва, Штат Париж, штат Техас, Лас-Вегас, Лас-Пальмас, Гонконг, Канзас. Сенсация века! Только у нас и только сейчас. Последние гастроли. Приходите к нам в цирк. Смотрите, внимание, трюк мировой. Здесь слон на яйце выседает живой. Он сам туда влез и не прыгает вниз. Так что это? Шутка природы? Браво! И Все люди смеются и тыкают пальцем, а слоник себя ощущает скитальцем. А обманщица птичка, болтаясь без дела, конечно, она с высоты углядела. толпу и флажки циркового шатра. Я шоу хочу. Цирк приехал. Ура! И птичка дугу прочертив небеса, пикирует вниз на арену и... Ох, я вас узнаю. Слон тотчас побледнел, но вслух ничего ей сказать не успел. Как раз в этот миг оглушительный треск послышался из-под осечных мест. Слон слышит царапанье. и бормотанье, и скрип скорлупы. И по стенкам шуршанье. Как будто и впрямь он недаром сидел на этом яйце 48 недель. Мой птенчик родился. Настала пора. Слону аплодирует вся детвора. Птичка вскипела сама не своя. Ты вор и обманщик. Хозяйка здесь я. Похитил яйцо бедной птички. Позор? Позор! Позор? Позор! Прочь! Вон от гнезда, лопоухий ты вор! И медленно слон отступил оглушен. Из хобота вырвался жалобный стон. Вдруг это яйцо раскололось на части. Да только там птица диковинной масти. А слоник, так долго сидевший в гнезде. На дереве, В звездной ночной пустоте дневной суматохе. и в качке морской, терпевший то холод, То голод, То зной. смотрел то на хобот птенца. То на ушки. Они, как у детской слоновьей игрушки. Ты маленький слон. Ты такой же, как я. Теперь мы родные. Теперь мы семья. Директор протер кулаками глаза. Под куполом цирка. И вдруг чудеса. Да как же назвать нам его, наконец? О! Синец слоноухий! Нет, Крылатый слонец! нет. Но так и должно быть.
согласились, что дело по чести сейчас разрешилось на птичьем насесте. Пусть цирк превратится в большой детский сад. Да здравствует слон и слоненок! Вива! Сказка, но часто бывает, кто-то до слова и вдруг забывает, тает обещанный фраз пустота. Взяли собачку, отдали кота, слово держи и увидишь тогда, что ты и слово верные друзья. Слова летят быстрее воробья, слова решают трудные задачи, а это ключ к успеху и удаче. И мы, слоновье, слово вам даем, еще не раз сыграем вдвоем. И нет у нас другой задачи, а это ключ к успеху и удаче, и удаче. Слово весомее, чем золотой, слон со слоненком вернутся домой. Формула счастья, как правда проста, кроется в слове секрет волшебства. Слово держи и увидишь тогда, что ты и слово верны